замена смесителя будет. Снимаем родственников. Перекрыли воду и сбрасываем давление. Холодную, горячую. Вот открыли. Так, для начала открутим душевую лейку. Положим в стороночку, чтобы не мешало. И вот сейчас будем откручивать. Раз. Принцип вот крана, в принципе, везде одинаковый, да? Краны везде, вот это вот расстояние у всех, абсолютно у всех производителей одинаковые. Главное, чтобы вот эти были выставлены по уровню. По уровню имеется в виду вот здесь вот. Чтобы смеситель стоял ровно. По горизонтальному уровню, да? Да. Вот поставили резиночки сюда, которые шли в комплекте. Можно поставить паранитовые. Но это уже какие есть. Сначала наживляем, да? Наживляем обе сразу. Потому что если сначала одну, потом другую, вторую можно не закрутить. И поджимаем. А до какого момента поджимаем, чтобы не перекрутить? Это не сильно. Так, и проверяем. Сейчас включаем воду и смотрим, как у нас. Вот, чтобы она у нас вот здесь вот нигде не подтекала. Вот у нас она не течет. И сейчас выкручиваем. И вот у нас вот так вот. То же самое. Подтягиваем. Здесь все на резинках, так что сильно не усердствуем. Так. Что там у нас? У нас же он тут. Ага. Во. Прикручиваем. Везде прокладочки, да, одинаковые? Везде прокладочки. Ну, они в принципе одинакового размера. Так вот раз. И переключаем на душ. И проверяем. Вот. И все. Вот у нас. Везде сухо. Потом Всё. декоративные элементы поставим. Главное поставить кран. Да. Все? Все. Всем спасибо. Подписывайтесь. Будет еще много интересного.